Начнем с самого главного, вот с такого очаровашки, что на моих органайзерах спит. Зовут его Бакс. Муж подарил мне его на 14 февраля. И вот эта очаровательная мордочка тормозит все мои процессы. Нам уже 2 месяца. Вот мы такие Сони. Красивые. Но помимо настоящего котика, у меня вышелся вот этот. Не открыла у меня вот Cats Rule, правила кота. В общем, кот рулит у меня. И получился вот такой котик. Но вышивала, в общем, я себе настоящего кота. И вот такой у меня получился жирненький котик. Корону я сделала из креника голографического. Сейчас не так блестит. Блестит сильно вечером. Ниточки использовала вот такие DMC. Просто выбрала на глаз, что нравились. Ну, может быть, вот эта буковка надо было. Как-то вначале не подумала. Похожие цвета получились. Но ничего, вышилась она на 11-й канве. Сама я ее красила в свое время. Хотела сделать картинку, но сынок требует подушку. Я вся в ужасе, конечно. Я попробую. В общем, если не получится, то в рамочку. Я уже в ужасе. Есть у меня машинка швейная хорошая, но это еще не говорит о том, что я умею шить. Ну, в общем, вот такая вещь. Очень удобно было работать с ней, потому что просто как бы практически тупо вышиваешь подряд, никакой схемы. Меланжевой ниточки. И я вышивала ее, когда занималась с сынишкой. Его занятия. Очень удобно. Я так решила себе брать маленький какой-нибудь. Ну, пока еще маленькие такие несложные процессы. И вроде как и время идет. И руки не бездельничают. Очень симпатично получилось. Мне нравится. Здесь много четверть крестиков. Но это всегда в моей этой контурной вышивке так и получается. В общем, во что бы оно ни оформилось, не превратилось, я, конечно, вам покажу. Хотела даже в часы его оформить, но надо было раньше об этом думать. Ткани недостаточно, циферблат часов, который хотел, он довольно большой. Ну, в общем, посмотрим. Посмотрим. В общем, самое сложное позади. Такой очаровательный котик, жирненький такой получился, просто прелесть. В сравнении вот со схемой. Понятно, схему нельзя дать на основу, но все же мой красивее. В общем, вот такой. Следующая работа, что я начну, именно вот вышиваю по чуть-чуть вместе в комнате у сынишки, вместе занятия вот такой. Такие сельские друзья, называется наборчик «Пикник». Набор от Анкор, я ее выиграла у Катюши, Стефани Цвейк. У нее был конкурс в прошлом году, как раз в это время было, я помню, за 2 дня до моего дня рождения, по-моему, 26 или 27 был конкурс, и мне посчастливилось выиграть вот такого симпатяжика. Симпатяжик показалось сынишке, он в восторге. В общем, он пока все же маленький, его прельщают детские картинки. Ну, даже иншаллах, когда подрастет, все равно мне самой тоже нравятся такие сюжеты. Просто чудесные. Здесь вот такая черно-белая схема. Ну, как что-то все стали бояться показывать схему, ну ладно. Очень миленько, очень-очень просто вырви глаз. И черно-белый, конечно, удовольствие минимум. Ну, я, как говорится, не спешу в том смысле, что я надеюсь, за месяц вот постепенно, прям по листику будет отшиваться. Я где-то около часа занимаюсь сынишкой, вот как раз за этот период буду этими делами заниматься. Да, и я только что все это распределила, подготовила, так называемо подготовила, в общем, одела на пяльцах. Здесь идет, правда, 16-я канва,
Айвори. Если честно, я даже хотела ее оставить. Как-то уже подумал, давай устрою, но спросила у мужа, он так шикнул, что нечего глаза портить. Ну ладно, 14. Так, какая у меня проблема? Очень большая, не знаю даже как сказать. Я перевесила планшета конкоровских на вот такой у меня оставался Атриолюс. И я не знаю, как это объяснить, у меня не хватает одной ниточки. Если честно, я даже не совсем понял. Видимо, может быть, я снимал неудачно, и, может быть, мой негодный котеечка что-то стянул. В общем, какой-то ниточки одной мне не хватает. Но эта ниточка не основоположена, не основная в этом деле, насколько я понимаю. Здесь где-то около щечки и так далее. То есть, я думаю, ничего страшного. Сюжетик детский, как-то надо будет мне ниточками поиграться. Здесь самое главное, чтобы вот основные моменты были четкие. Я думаю, разберусь. Там буквально какие-то рядом стоящие цвета, получается, не хватает или ошиблась. Вроде все было на месте, но мне кажется, мой малыш его унес. Зовут моего котеечку Бакс. Ну, называем всеми уменьшительные ласкательные слова, которые знаем. Конечно, с котиком вышивать уже не дело, девочки. Я сейчас спряталась в комнате у сынишки, чтобы он не проснулся от моего голоса. Малыш требовательный, один оставаться не любит, любит компанию. И, в общем, конечно, прячу ниточки, прячу. Станок у меня сейчас спрятан в спальне. Я его нахожу вот эти пару часов, когда он дрыхнет. Ночью втихаря вытаскиваю, вышиваю, просыпается, быстро уношу, потому что он станок обожает, ниточки, иголки. Спит он на бобинках исключительно. В общем, веселая жизнь у меня началась. Ну, конечно, мурлыка просто невероятно. У меня никогда не было кошек. Кошечки никогда не было. И это мой парень. Мы посмотрим, как мы с ним будем дружить, пока мы друг друга любим. Ну все, девочки, итак, я после оформления вот этого котяя, какой он яркий получился, покажу, во что это выльется. И постепенно буду отшивать сельских друзей. Схему увеличить я не думаю, просто, может быть, даже сейчас сяду, чуть-чуть подкрашу. Потому что уже очень она такая меленькая и черно-белая. Не люблю такие схемы. Все. Я думаю, этот сюжетчик тоже украсит комнаты сынишки. Все. Всем спасибо и пока.